Завтра в 11 часов приют «Право на жизнь» приглашает всех неравнодушных котлашан на День бездомных животных. В приюте «Право на жизнь» идут последние приготовления к завтрашнему мероприятию. В течение нескольких месяцев ребята из студии «Шапитошка» дрессировали бездомных щенков. И завтра состоится увлекательное шоу. Дети покажут, чему научились. Помимо этого, гостям проведут экскурсию по приюту. Можно будет покататься на лошадях. Напомню, в приюте содержится более 600 бездомных животных. Все они ждут вашего внимания и помощи. День бездомных животных – отличный повод навестить их. Кстати, не забудьте угощения, ведь на праздник принято приходить с подарками.